Здравствуйте, дорогой Арсений Петрович. Шлет вам привет тихий одесский дворик, который за последние годы стал жить настолько хорошо, что уже надрывает пузо, абы не протянуть ноги. Почему, спросите вы у цели, мы говорим вам таких слов? Так вы не спрашивайте, бо она сделает вам скандал и будет вам весело. Вы уже почти полтора года назад сказали, что проведете реформы, за которые вас проклянут. Знаете, Арсений, мы уже начинаем вас чуть-чуть думать запроклинать. проклинать, ну, но хотя бы покажите кусочек своих реформ, чтобы мы определились или обещать вашу райскую жизнь хотя бы детям, или проклинать вас дальше уже вслух. Мы рады, что вы летаете в командировке эконом-классом. Ну, лучше, щоб ви не літали в облаках, бо вся одеська комерція ще полгода назад сміялась над вашим налоговим проектом легалізації зарплат, знаю, що він дополнительно дасть в бюджет лише від жилетки рукава. Сеня, ми вас умоляємо. Якщо хочете, щоб народ легалізував зарплати, то крім батага і пряника, щось нове придумати складно. Так как дефицита батагов у, у вас для нас всегда не было, то вам оставалось только одно – подкормить людей пряниками и таки снизить налоги. А стричь овец нужно тогда, когда они нагуляют шерсти. Поверьте, Арсений Петрович, идиотов среди здесь нет. И мы понимаем, какое наследство вы взяли в руки не все, но многое уже было украдено до вас. Да и бросать вас головой в навоз в тот момент, когда русские братья поджигают родную хату, то в Крыму, то на Донбассе у нас тоже рука не поднимется. Но Арсений... Какой холомидник научил вас, что реформы, то чесание языка за перестановку кровати? Если ваш кабинет министров не может сделать хотя бы половине Украины хорошо, то не нужно переставлять кровати, уже давно нужно менять девочек. А так как наше терпение тоже имеет срок годности, то мы скоро начнем их менять прямо из вас. Мы понимаем, что попередники съели весь навар из государственного супа, и мы даже готовы были затянуть пояса. Но когда вы предлагаете их затянуть у нас на шее, то зачем нам такой мудрый повар? Мы не против того, чтобы вы лично кушали икру. Но только с таким условием, чтобы вся страна не стала есть одну морковку. Так сделайте же что-нибудь для этого, Сеня, умерьте аппетиты ваших коррупционеров. Им уже давно нужно сделать обрезание по самой ФБРЖ, а многим так вместе с головой. Мы искренне благодарим вас за то, что вы таки скрутили жирную дулю бендюжникам из «Газпрому», которые слишком хорошо хотели. Вы сделали базар в Европе, нашли газ в другом месте, и теперь вы снимаете перед Кремлем трусы только наполовину, продолжая как-то мутно закупать у него уголь и электричество. Но вы говорите, что повысили для олигархов ренту за природные ресурсы? Так имейте знать, что эту ренту олигархи просто включили в новые цены, в том числе и на газ, который мы теперь достаем из своего кошелька. Как вам это нравится? Арсений, весь шесть лет назад распинали словами за то, что у Украины вполне достаточно газа, собственной добычи для нужд населения и нет необходимости выкручивать людям руки ценой за дороже. Сейчас вы говорите тоже, но полностью навпаки. Так вы уточните, вы сейчас такой честный, как тогда умный или наоборот? Этот наш бубновый интерес неспроста, бо глядя на свежие счета, мы видим, что вашими новыми ценами на газ можно хорошо нагреть себе нервы, даже не включая отопление. Год назад вы ездили просить денег для Украины в Брюссель. Полгода назад в Вашингтон. Две недели назад в Париж. Арсень, вы с этой хохмой собираетесь ездить по всему миру? Украина богатейшая страна. Только кому-то нужно хорошо дать по рукам, чтобы они не путали казенное сало с лишним манделбротом. Сделайте наконец-то так, чтобы наши миллиарды не пропадали в этих бездонных ямах у Крафтодора, у Крыспирта, Минздрава и прочих госрезервах. И для этого совсем не нужно пускать в распродажу все морские порты. Бо вырученные деньги разворуют, а у государства останется даже меньше, чем позор, только земля под вашим креслом. Если вы назвали себя правительством камикадзе, но не хотите убиваться сами, то сделайте вырванные годы хотя бы тем людям, которые пустили Украину по миру с протянутой рукой. Другим неповадно будет. И в первую очередь вам. Научитесь наконец-то вместе со всей вашей командой из налоговой и таможни быть честными людьми. Это сэкономит вам время, а нам деньги. Мы уже давно стали умными, слышали за Уолл-стрит знакомы с Доу Джонсом, понимаем, что такое индекс Биг Мака и даже индекс Борща, тем более, что он вкуснее. Так что вам сказать, Арсений, индекс рыбного ряда на Одесском привозе за последние два года уже так вырос, что от него прыгают брови на лоб, даже у вчерашней рыбы. Во рту даже от слова «халва» сладко не становится. А скоро от слова реформы там будет полная изжога. Эта цель говорит вам к тому, что никакая реформа ничего не стоит, если она не тянет гирьку на базарных весах. Не говорите нам, что сейчас всем плохо. Лучше сделайте по справедливости тем, кому вчера было слишком хорошо. Особенно за наш счет или ваша 200-тысячная армия мытарей уже пошла с любопытством по домам, дачам и автопаркам скромных и вечных гостей чиновников весьма средней руки, депутатов, судей, прокуроров, милиционеров и прочих министров. Чтобы, между прочим, спросить за ту волшебную тумбочку, из которой они все разом наколедовали себе столько имущества, всю жизнь работая на копеечной госслужбе. Карл Маркс был экономист. Циля – старший экономист. Но даже она знает, что у каждого из ваших бюрократов за плечами почти 15 лет обязательных деклараций. И нет никуда легче установить, кто и сколько взял себе в лапу за время службы. Раз взяли хабара, пусть несут, не обляпаются, но уплатив налог, которого могло бы свершком хватить на пару годовых бюджетов. Вы боитесь, что таких же вопросов зададут и лично вам? В такому разі, Арсеній, ви або вишиванку зніміть, або крестик оденьте, бо починати дихати чесністю потрібно зі свого відраження в зеркалі. Вчора українцям били морду бандити в формі Беркута за те, що те носили жовто-блакитні флаї. Сьогодні українцям знову б'ють морду ті ж самі бандити, но в іншій формі і тримав в руках жовто-блакитні флаї. В то время, пока ваш министр интернетных дел не сажает вороватых гаишников, а увольняет их на заслуженный отдых. К вам в правительство переехало пол Грузии, литовцы, эстонцы, американцы и даже один мужчина-технократ. Но чем дальше в лес, тем голоса за то, что им не дают работы в старые прожженные кадры. Все громче и громче. Арсений, зараз война. И не уговаривайте нас кушать ананасов со ситриной. Мы уже давно пожертвовали их тем мальчикам, что не пускают на фронте Путина освободить Одессу от мирной жизни и будущего. Но почему же вы уже целый год делаете лицо, рассказывая, что вам что-то постоянно мешает танцевать? Чем больше жалуетесь, тем больше люди говорят не за ваши танцы, а что вы слишком похожи на тех, кто разбежался в прошлом году от народного гнева в разные стороны, особенно в Ростов. Мы таки видим, что вы аж два раза отличаетесь от вашего попередника Николая Азарова. Во-первых, вы выучили английский язык, во-вторых, вы выучили его хорошо. Почему же вас все чаще вспоминают одними добрыми словами? Те брали на гоп-стоп, ваши же занимаются мародерством по нашим карманам. Те даже брехать не умели, а вы парень-гость. Говорите так складно, что таки хочется вложить ваши слова в банк под проценты. Но ни один не берет. Бо за вашими словами пока только волнение воздуха, а не тела. И за Одессу. Одесса дожила до того... Что уже переросла своих местных градоначальников И готова побыть с Украиной в дружбе После того, как крымские курорты Дружно совершили самоубийство Через колено распрямление Мы грустили об этом во все 32 зуба Ожидая много гостей Как говорится, баба с возу Больше денег для привозу Так помогите Одессе Успокойте тех шлемазлов, что пугают людей терактами. Сделайте так, чтобы на пляжах Фонтана, Аркадии и Ланжерона хотя бы три метра воды работала и на город, а не только на чей-то личный бутерброд. Еще бы после каждого шторма с пляжей не смывало песок. Тем более, что вы платите за его намыв столько денег, что тот песок можно было бы сделать уже золотым. Помогите городу решить проблему с канализацией. Бо с этим вопросом давно запах и в прямом, и в переносном смысле. Одесса всю жизнь умела торговать своим метром границы и делать так, что и таможня жила, и нам давала жить. Но времена меняются. Пока таможенники слишком хорошо живут, при них Одесса уже так себе поживает. За державу обидно. Они берут такую мзду, что загоняют всю коммерцию прямо в Европе, даже глубже. Уймите их неприличные фантазии, вы увидите, сколько денег может приплыть в бюджет, а не прилипнуть по дороге к чьим-то рукам. Одесса умирает за Украину раз в месяц, снова и снова умываясь взрывами от вежливого русского терроризма. Так почему же вы так не любите этот город, что вы никак не забронируете билет в своем эконом-классе на метро, чтобы приехать сюда и погрустить над этим вместе с нами? Одесса это не совсем город, это улыбка Бога, говорят одесситы. Помогите Одессе улыбнуться не от грусти, а от счастья, и она украсит этой улыбкой лицо Украины. И еще, Арсений, если вы хотите остаться порядочным мальчиком из приличной семьи, то хамите своим оппонентам в парламенте изящнее. Самолюбование вам не к лицу и забудьте за привычку врать на работе. Даже так красиво, как вы хотите. Каждый раз, когда вы врете, где-то плачет от радости маленький Путин. Пуже скоро вас могут перестать критиковать. Вам даже не захотят бить морду. Над вами начнут смеяться. А когда народ начнет смеяться, то всем уже будет не до смеха. Мы так и видим. Обещаниями вы доторговались в женичем давать с бюджета сдачи. Мы бережем последний нерв, чтобы не пожалеть вам кулю в лоб. Так не пожалейте уже из себя, расшибитесь в камикадзе, но перестройте страну, восстановите веру в справедливость. На третьем на руках, а не на языке. Дайте людям шансов на заработать и попрыгайте выше головы. Арсений, вы знаете, почему в Одессе, в отличие от Киева, не берут в маршрутках деньги за проезд? потому что берут за поездку. Это вы там у себя в столице привыкли крутить педали, стоя на месте. И иметь с этого неплохой гешеф. А в Одессе люди платят только на выходе, доехав до нужного места. Арсений, Циля вас таки умоляет, хватит вашему правительству мигать поворотами, гудеть в сигнал и дыметь тормозами. Давайте уже ехать. Пока еще с уважением и надеждой чуть-чуть старая одесситка зенгель шухер целя